Привет, с вами Лейзи, и сейчас я буду проходить третью главу Юджин в игре Мете. И один интересный факт. Главный герой Юджин в этой главе был взят с ютубера Юджин, или по-другому Евген Сагас. Ссылку на него я оставлю в описании этого видео. Ну чё, погнали. В связи с сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Ну и чё, ребята? Всю историю его мы сделали, так что погнали. Пипец, я забыл про Wi-Fi. Ох уж этот глупенький я. Сообществом тут занялся YouTube. А тут бац! Реклама, про которую я забыл. Ребята, это не реклама этой игры, я просто случайно забыл. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать... Ай, что-то лагает. Вы сделаете с куберновой игра Тликин Сквад. Я ее уже проходил. Это были первые 3 видоса. Так, ну что мы там видим? Да, локация из видео Юджина, по которой я сейчас на фоне смотрю. Послушайте. Или наоборот. Ладно, хорошо, давайте попробуем. Вот. Сделаю потише, ну, чтобы не мешать вам просмотрам Юджина. Не мешаю вам с моим... О, отмычка. Заперто на ключ. Locked on key. Да, я говорю... Это ж тот самый костюм кролика тут еще, кстати. Паду. О, рыбка. Ай-яй-яй, Юджин, ай-яй-яй, какой плохой слёва ты сейчас сказал. Но зато тут появился смысл смотреть Юджина. Блин, а это крутой ютубер, оказывается. Ребята, давайте проверим кое-что. Ну вот будет у нас... Ага, так. Тут какой будет бить. А я не понял. Это баг, кажется. Нет. Я понял кое-что. В версии для Юджина, который он играл, у него было 2 анимации поимки. Поимка, вот ударом башкой и просто типа на боксерская груша. Ну, если он ловил нас в сарае, а на улице просто обычно анимация, анимейшн. Ну, ребятушки, ребятишечки. Я даже не знаю, что я просто несколько раз сказал одно и то же слово, но это как синонимы. Ребята, вы самые лучшие, кстати. Олень из будущего.
ничего. Так, метла. Пипец. Вот. Ключ. Что это, блин, за ключ такой? Нужно вернуться обратно в камеру. Ребята, у меня появилась идея. Кажется, в голове Юджин там есть какая-то кассета секретная. И я вот понял. Это ж можно... Я, наверное, буду делать уже новую рубрику под названием «Пасхалочки». И в этой рубрике будет такая. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Так, слушай. Ну, вроде все на месте. Итак, ребята, ну, сейчас, да, сейчас. Мы эту кассету не будем брать. А чего этот ключ вообще? О, подарочки! Щиток закрыт. Вау. И то, кстати, и я сделаю гайд. Потом. Или просто секретные концовки. Где я буду играть в секретные концовки игр. И не просто игр. Но вы уже поняли, ребятишечки мои. Наши. Да. Ну, это выглядит странно, конечно, но... Я ж такие же, как вы. Если вы повзрослее где-то... Если вы повзрослее, то мне все равно. Главное, чтобы вам нравилось... Главное, чтобы вам нравилось... Чтобы вам нравилось. Можно было бы хотя бы что-то посмотреть, пока вы кушаете. И, кстати, приятного аппетита, кто кушает. Если вы чей-то родитель, который вы... Если вы тот родитель, который смотрите меня, чтобы понять, что смотрит ваш ребенок, у меня все нормально. Знаю я. Если это выглядит даже странно с моей стороны это говорить, но главное, чтобы это было круто. Так, где же этот пароль взять? Где? Нога! Моя нога! My leg! Теперь просто ждем. А я пока что Юджина посмотрю. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл шкафчик? Пипец. Ой. Да, это ж та самая анимация. Да. Это анимация. Да, это та самая анимация, про которую я говорил. Да.
Это надо, чтоб поточил. Это надо, чтоб прочекал. Маньячела. Шкафчик. Да, чтобы он прочекал шкафчик. И понял уже. Это же... Стопэ. Ребята, у меня появился кое-какой question. Вопрос. Как получается? Я уже запутался с этими вопросами. А что с этим ключом делать? Заперто на ключ. А, там же там же этот пароль можно узнать. Ой-ой. 417. У меня в голове просто. А вы помните? Так, 416, может быть. Хорошо, что это не как в первой голове. Каждый неверный пароль. Не, ребята, давайте лучше начнем голову заново. Да нифига она не находится в раннем доступе. Она уже давно-давно как вышла. Это была очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Да. Так, тут ничего. Ничего тут нифига. Я же только что вспоминал про это. Только что вспоминал про тот эпизод. О, ножик! Ты как раз нам нужен ножик. Так, что теперь надо сделать с ключом этим? Точно, шкафчик же открыть надо, на пипец. А ну заткнись! Так, ждем. Так, Погоди-ка. что-то здесь Здесь не так. Ну, вроде все на месте. Жду, пока он отойдет. Интересно, а что он делает все остальное время? Блин, а на какой тогда ключ-то открывается? Не с одной версии, но она такая себе. Да, она такая себе. Это что-то там находится. Да. О, а эта идея для гайда появилась.
шкафчик уже был открыт, да? Так, у меня появилась идея. Ключ-ручка. Точно! Олень из будущего. Зачем ты, блин, туда идешь? Погоди, Там же ничего такого. что-то здесь... Кажется, тут... Вроде все на месте. Фух. Так, как я понял, тут время 25 seconds. Да-да-да. 25 секунд, кажется, время. Я понял, как это открыть надо. Ключ-ручка, может быть, отсюда. Нет. Ну, тогда я не знаю. Ребята, у меня идея. Только это надо быть очень быстро. Так, теперь надо вернуть это. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И в конце моя фраза заканчивается тем, что... Значит ли это, что и ребята такие, все, вдохновились и сделали игру? Если так, то это просто офигеть. Ладушки, давайте спустимся, свет выключим. А? Так, погоди, Ничего не делал такое. что-то Я ж здесь... просто гуляю, смотрю. Ну, вроде все на месте. Что было там? Что я сделал не так? Я же закрыл, олень. Придется все заново начинать. Ладно, я выходит. Действуем быстро. Ребята. Точно. Рика. Фиш. Так, где эта лампочка? О, нашел. О, ключик. Это же тот самый ключик из этой двери. Блин, а вот этот олень... О, олень из будущего. Олень из будущего. Так, че... Крышка. Блин. А если он заметит то, что нету сигнализации такой? Почему нету сигнализации? И такой, блин. Ребята, колбасу не берем, а то будем, блин. Old Joe. Так, какой там код? Код. Какой там код? 478. Так, пароль 478. И теперь надо вырубить тут свет. 478. Так. Проволока. А что там внутри может быть?
Ну, для чего? Что делать? Что дальше делать-то? Что ж ты будешь делать? Чертов капкан. Если бы Милан не боролся, все бы хорошо было, бы успел спрятаться. Сейчас я попробую спрятаться от чувака, но потом не выходить оттуда. Может быть, Я сейчас выиграю. спускается вот. Блин, он меня увидел. Все, я понял, нельзя использовать это место. Под лестницей прячется только когда нам нужно выбежать. Липко. Вообще ничего нет. Ребята. У меня есть одна версия, но она такая себе. Есть тут Отличное место, чтобы спрятаться. согл. О, точно подарочек был. Ну и... О, ваза! Хрупкая ваза. Так. Well. Олень из будущего. А может быть тут что-то можно будет найти такое? Ничего, блин, непонятно нифига. Нужно ведро каким-то образом прицепить, но я не знаю как, все не так просто. Осталось только вазочку разбить. Что за магнит? Все-таки топор исчез, больше нам не понадобится. Хорошо, окей, все нормально. Не знаю, что делать с магнитом. Вот, сюда его прицепить надо, оказывается. Что-то сейчас достану. Что, ключ? А магнит уже... Да, я знаю, что есть секретная маска кролика. Это ключ от того кейса. Скорее всего, там я найду какую-нибудь миску для собаки и смогу туда положить колбасу. Оп, веревка. И тут я в замешательстве. Видимо, это нужно, чтобы пойти вздернуться в своей клетке. Что если... Так, надо сделать все быстро. А у меня одного смущает то, что кнопка присадки похаживает на квадрат на геймпаде от PlayStation. Сделаю вид, что ничего не произошло.
Я съел колбасу. А, где ты? А чё, это где? Я же все так. Вроде все на месте. Пойдем, давай, давай, есть! Время прохождения 19 минут. Где-то там за кадром происходит что-то ужасное со мной. И как бы я, собственно, вроде не сбежал. Но надпись я ее просто съел. 10, 9, 8, 7. Идеально. И, ребятушки. Кто сожрал мэра? Погоди-ка. Он такой спросит, а чё нет? Не так. Вроде все на месте. То есть тебе пофиг то, что звука не получилось? Так, если сигнализация вырублена, это супер. Секретно, я конца. Как же меня достали эти постоянные пельмени? Плачет. У нас есть отлично. Вы говорите, я играю не ты делаешь. Ладно, это какой-то другой чел. Юджин? И мы до конца не сбежали от моей. Ну, а тут что делать-то? Ничего такого так. Блин, не то. Нашел ключик. Ой. Вот наша проблема. А, черт. Ну, быстро не смотри на меня, не смотри на меня. 29.
209. О, топорик. А я буду.